Мы сегодня собрались, чтобы объявить о старте второго международного молодежного конкурса журналистов, посвященного мирному будущему Южного Кавказа. Для журналистов, которые присутствуют здесь, в Москве, в студии и в Тбилиси, я в двух словах расскажу о том, что у нас было в прошлом году, когда мы проводили первый конкурс. Совместно с факультетом журналистики Московского государственного университета и факультетом Высшей школы телевидения мы придумали, благодаря инициативе Владимира Кирилловича Химерики, конкурс для молодых сотрудников газет, журналов, теле- и радиоканалов Грузии. Конкурс, в основе которого лежит стремление к установлению прочных дружеских отношений между народами наших стран. Получили несколько десятков работ. Отобрали лучших 11 человек, пригласили их в Москву, где в течение недели ребята общались со своими сверстниками, студентами Московского государственного университета, с профессиональными журналистами, сотрудниками РИА Новости, других российских средств массовой информации. И вот этот удачный почин мы решили продолжать в этом году. Причем в этом году география конкурса у нас шире. Помимо ребят из Грузии, в этом году к участию в конкурсе приглашаются также молодые журналисты из Армении и Азербайджана. Кавказ – это практически наша родина, вот и основная масса здесь присутствующих и присутствующих там. Поэтому благополучие Кавказа, дружба, экономическое процветание – это те наши цели, которые преследуем и мы, и вы, и все журналисты, я думаю, которые живут на этих территориях. Сегодня практически мы расширили свою деятельность. Она была, в принципе, заложена изначально тоже, но мы в первый год конкурса акцентировали все внимание на Грузии для того, чтобы помочь как-то прорвать вот эту информационную блокаду, для того, чтобы грузинские журналисты, молодые журналисты могли побывать в России, могли бы своими глазами посмотреть, что такое Россия, кусается она или не кусается. И я думаю, мы в определенной мере своей цели достигли, потому что все те, кто приехал сюда, увидели доброе расположение к себе, очень честное, объективное отношение, большое уважение к Грузии, грузинскому народу. Я думаю, то, что мы делаем, это как раз служит тем целям, которые мы перед собой поставили. Наверное, мы все-таки запоздали с подобными конкурсами, потому что, наблюдая молодое поколение, в общем-то, видишь плачевную картину, потому что, не научившись нормально говорить по-английски, они совершенно утратили знание русского языка. Поэтому я считаю, что они лишились огромного пласта культуры, с которым можно было соприкоснуться, зная русский язык. К сожалению, это проблема, которую, наверное, все-таки надо решить. Это принцип маятника, который из одной крайности запускается в другую крайность. Это когда-нибудь должно быть затушено, потому что культура есть культура, политика есть политика, смешивать их не нужно, хотя определенную политику в отношении культуры нормальное, самоуважающее государство всегда должно проводить. Но я думаю, что это очень хороший почин. Очень сожалею, что я в прошлом году в этом проекте не участвовала, и мне будет очень интересно наблюдать и весь процесс отбора работы, и знакомство с работами молодых журналистов. Я сама журналист, я люблю говорить, что не бывает трех бывших категорий. Это бывшая женщина, бывший журналист и бывший КГБшник. Ну, слава богу, КГБшников у нас тут нет. Женщины есть и журналисты есть. Бывших, в бывшем эта категория не существует. Поэтому я приветствую всех, кто инициировал этот конкурс. Приветствую всех, кто будет в нем участвовать. И заранее вот для себя определила, что в любом случае у нас будет очень хороший результат. Потому что само участие в этом конкурсе уже положительное явление. К сожалению, молодежь не знает нашу общую историю. Вернее, молодое поколение обучают только тому, что связано с негативом. И получается, что это не их история, и они ее, мягко говоря, не уважают. В современном мире в отношениях, тем более межгосударственных, не имеет значения наши намерения. Главное значение придается тому, что мы можем, то есть нашим возможностям. При наличии конфликта интересов в современном мире мало кто постесняется воспользоваться своим преимуществом. Мы, к сожалению, в свое время нашими преимуществами не воспользовались.
Мы не воспользовались нашими родственными, культурно-историческими, экономическими связями. Одним словом, всем чистым и светлым, что было в нашей общей истории. Мы посчитали, что после распада Советского Союза наша дружба продолжится в автоматическом режиме. Это не произошло. Проиграли все, и случилось то, что нам казалось невозможным. Нас рассорили. В свое время нас успокаивало то, что это касалось только политических кругов. Рядовые граждане относились друг к другу по-прежнему уважительно. Но мы, к сожалению, забыли, что таких людей становилось все меньше и меньше, а именно с ними надо было работать, строить и трансформировать элиту. Мы наблюдали пассивно за тем, как разрушалось здание, построенное большим трудом. Мы не осознали, что, присутствуя при конце одной эпохи, мы одновременно стали и частью другой. К сожалению, мы оказались не готовы, чтобы открыть новую страничку нашей истории. А сейчас, спустя годы, нам вместе надо разгребать те завалы, которые образовались за этот период, и искать выход. Нормализация, как всегда, должна начаться на уровне общественной мысли. Нам надо приложить максимум усилий для того, чтобы в наших странах общественное мнение было способно корректировать действия чиновников. Но вместе следует пройти нелегкий путь от взаимного непонимания к конструктивному взаимодействию. И в этих процессах большую роль должны сыграть представители интеллектуальных кругов и представители средств массовой информации. Нам следует еще раз в полной мере осознать необходимость разработки новых целей и задач информационной политики, где пересекаются проблемы политические и информационные. Нам следует более активно поддерживать идею создания совместного информационного пространства. Процесс этот идет, но гораздо пассивнее и медленнее, чем хотелось. Считаю, что необходимо предпринять все меры к сохранению русскоязычного медиафонда, особенно на Кавказе. Фактически это будет предпосылкой того, что нам удастся сохранить целостность информационного поля в этом регионе. Говорят, что в океане негатива хоть мизерная доля позитива выполняет миссию спасательной лодки, которая со временем может превратиться в огромный крейсер. Дай Бог, чтобы этот конкурс, ваши усилия оказались той самой спасательной лодкой.